Человек делает великим путь, а не путь делает великим человеком. Поистине великим был жизненный путь китайского философа и мыслителя Конфуция, или как его называют в Китае, Кун Фудзи, учитель Кун. Конфуций родился в знатной, но небогатой семье, и в молодости служил чиновником в царстве Лу. Это было время заката империи Джоу, когда власть императора стала чисто формальной, на место родовой знати пришли незнатные чиновники. Крушение древних устоев семейного быта, междуособные распри, продажность и алчность чиновников, бедствия и страдания простого народа все это вызвало резкую критику хранителей старины. Именно это социально-политическое состояние государства заставило сердце молодого Конфуция воспылать жаждой перемен. Учитель Кун с самого детства впитал в себя любовь к истории и к древности. С малых лет его привлекали ритуалы и церемонии. Подчеркивая свою приверженность традиции, Конфуций говорил ⁇ Я передаю, но не создаю ⁇ я верю в древность и люблю ее. Своей жизнью Конфуций демонстрирует нам важность усердия и настойчивости. В молодости его принципиальность мешала его продвижению по службе. Осознав невозможность повлиять на политику государства, Конфуций подал в отставку. Он отправился в путешествие по Китаю в сопровождении учеников, во время которого он пытался донести свои идеи правителям различных областей. В возрасте около 60 лет Конфуций вернулся домой и провел последние годы жизни, обучая новых учеников и получив общественное признание и уважение. Он занимал высокую должность советника, и многие правители боролись за право обладать таким помощником. Его политика неоднократно приводило к ошеломляющим успехам. Благодаря Конфуцию мы можем познакомиться с древними знаниями, изложенными в текстах Пятикнижия и Четверокнижия, в состав которых входит известная книга Идзин, книга перемен. Ученики Конфуция по материалам высказываний и бесед учителя составили книгу Луньюй, беседы и суждения, которая стала особо почитаемой книгой конфуцианства. Свой жизненный путь Конфуций сумел описать в нескольких строчках. В 15 лет я обратил свои помыслы к учебе. В 30 лет я обрел самостоятельность. В 40 сумел освободиться от сомнений. В 50 лет я познал волю неба. В 60 научился отличать правду от лжи. В 70 лет я стал следовать желаниям моего сердца и не нарушал ритуал. В этическом учении Конфуция выделяют три основные части. Понятие благородного мужа дзюнь понятие благожелательности Жень и понятие ритуала Ли. По учению Конфуция, Жень есть человеческое начало, бесконечный потенциал доброты, который нужно стремиться реализовать. Понятие Жень переводится на русский язык как человеколюбие, благожелательность, милосердие. Жень реализуется в отношениях с другими людьми и подразумевает диалог и общение. Жень является общим принципом поведения человека, а конкретным его воплощением выступает ли, ритуал. Принцип ли означает следование правилам благопристойности, вносящим в каждое действие человека меру и упорядоченность. Для Конфуция ритуал – это видимое выражение космического и небесного порядка на Земле. Это поистине каллиграфия сердца. Он далеко не исчерпывается бездумным соблюдением тех или иных правил благопристойности. Превозмогай себя, следуй ритуалу, и Поднебесное вернется в человечность. По словам Конфуция, молодой человек должен быть почтителен по отношению к старшим, серьезен, искренен, должен точно выполнять свои обещания, проявлять ко всем добрые чувства и искать дружбы гуманных людей. Если же у него еще останутся силы, пусть он отдаст их культуре. Эти нравственные категории являются одновременно чертами идеальной личности, именуемой благородным мужем. По сути, все учение есть ответ на один вопрос. Как стать благородным мужем? Конфуций не делал различий между этикой и политикой. Он говорит нам, политический порядок ⁇ это результат порядка этического. Политика в понимании Конфуция, как Платона и Пифагора, это искусство и наука вести, обучать, воспитывать и гармонизировать целые народы. Политический идеал Конфуция представляется в виде общества, в котором порядок настолько совершенен, что даже управление становится ненужным. Порядок в целом и согласие в мировой политике Начинается с нравственного порядка и внутреннего согласия в каждом отдельном человеке. Для достижения этого идеала учитель предлагал организовать философское правительство во главе с самым способным, наиболее подходящим для власти человеком. Правитель несет ответственность за гармонию во всем обществе и обязуется руководить им согласно ритуалу, ведь сам он уже достиг гармонии, научился управлять собой и победил самого себя. Правитель ⁇ это тот, кто пробуждает в подвластных ему людях добродетель и самосознание. Если совершенствуешь себя, то разве трудно будет управлять государством? Если же не можешь усовершенствовать себя, то как сможешь усовершенствовать других людей? Если ты правишь народом, угрожая наказанием, то народ этот будет стремиться избежать тюрьмы, но будет лишен чести. Управляй народом посредством добродетели и организуй его в соответствии с ритуалом, и у народа будет честь и чувство почтения. Всю свою жизнь великий Кун Фу Цзы посвятил попыткам изменить общество и государство, впоследствии оказавшимся очень успешными. Конфуций был провозглашен учителем десяти тысяч поколений, и основой его нравственности – стали для китайцев опорой в мировоззрении на тысячелетия вперед.